Сегодня герой рубрики «Портрет» врач УЗИ ПАК Денсек Сергей Вячеславович. В областном онкологическом диспансере руководит отделением ультразвуковой диагностики. Служба – одна из ключевых, обеспечивающих точную оценку онкозаболеваний. Ежедневно в отделении проводят более 100 исследований. Здесь не только выявляют опухоли, но и сопровождают пациентов на всех этапах. От диагностики до контроля после химиотерапии. Особое внимание – обнаружению проблемы вовремя. Самое ценное для меня постараться на более раннем этапе выявить заболевание. Потому что я как диагност, да и как человек, как профессионал, да, то есть всегда как профессионал, наверное, радуюсь. Понятно, как человек сопереживаю, да, то есть, но момент, когда ты находишь проблему на самом раннем этапе, он очень важен. Профессию врача ПАК Денсек выбрал по зову интереса к биологии и химии еще в школе. После окончания медицинского вуза планировал стать дерматовенерологом. Вернулся на Сахалин, но из-за нехватки рабочих мест в кожвендиспансере попал в областную онкологию. Переобучившись на специалиста УЗИ, здесь нашел свое истинное призвание. Так вот, волею случая, я поменял специальность. Сейчас не жалею ни в коем случае. То есть в диагностике я себя нашел, вроде как получается, где-то определенное признание у людей нахожу. За 13 лет работы ПАК Денсек провел десятки тысяч исследований. Его отделение применяет инновационные методы, которые в 2,5 раза повышают точность диагностики. Служба УЗИ помогает хирургам брать биопсию или контролировать состояние сердечно-сосудистой системы у пациентов на лекарственной терапии. Такие специалисты, как Сергей Вячеславович, они поштучные. Они на Сахалине вот в одном экземпляре, да, может быть, даже на Дальнем Востоке. Поэтому пожелаем работы Сергея Вячеславовича удачной и новых достижений. С развитием службы, которую возглавляет Сергей Вячеславович, у нас появилось качество диагностики. Во-первых, это прежде всего при онкологических заболеваниях. Мы стали под контролем УЗИ пунктировать образование и потом производить уже дифференцировку злокачественной и доброкачественной. В работе с пациентами важно все, не только ультразвук, но и человеческое отношение, ведь сюда приходят с тревогой, а с помощью доброго слова от доктора уходят с пониманием и надеждой. Контакт с пациентом у нас прямой, непосредственный, то есть мы всегда можем поговорить, обсудить, что-то рассказать, потому что очень много страхов из-за непонимания процесса, да, то есть каких-то недостатков знаний, поэтому мы стараемся тоже привнести на простом языке, объяснить людям. Принцип ПАК Денсека – всегда принимать решения на основе базовых знаний и накопленного опыта. А еще постоянно учиться, поэтому участвует в конференциях, использует возможности дистанционного образования. Все, что узнает, внедряет в практику и делится опытом с молодыми врачами. Обучая, наставник вовлекает их в клинические процедуры и операции. Врач ультразвуковой диагностики Анастасия Мун пришла без практического опыта, вспоминает, как учитель буквально водил за руку в операционные. Самое главное – практические навыки, насмотренность, работа с пациентами вообще, работа не только за аппаратом, работа не только, как вам сказать, диагностика. Плюс еще он меня научил интервенционным вмешательством, это пункции мы делаем. Плюс он ходил в операционный, помогал хирургам, врачам-хирургам, я тоже с ним ходила. То есть как хвост за ним, вот эти все. И до сих пор стараюсь ходить за ним, перенимать его профессионализм и опыт. Все его знания, все его навыки стараюсь перенимать. Сегодня сахалинцам доступны профилактические обследования УЗИ без сложной подготовки, что способствует выявлению патологии на ранних стадиях. В областном онкодиспансере последовательно обновляется парк оборудования. Благодаря поддержке регионального правительства появляется аппаратура экспертного класса. Это повышает точность диагностики, особенно в сложных случаях. В следующем году планируется поставка еще одного нового оборудования для высокотехнологичной медицинской помощи населению. Я поработал и на старых аппаратах, и на новых аппаратах. На новых, конечно, визуализация получше. Экспертного класса аппараты, они нам помогают увидеть больше, четче, но все равно должен быть опыт у доктора.
Пак Дэн Сек работает точно, говорит спокойно, учит терпеливо, меняя медицину Сахалина изнутри, и делает это ежедневно. А в эпоху цифровых технологий остается главным оператором диагностики, тем, кто различает патологию за пикселями на мониторе. И пока в области появляется новое оборудование, самый ценный аппарат здесь по-прежнему глаза и знания специалиста. В Сахалинской области учителей начали обучать основам искусственного интеллекта и применению его инструментов в работе. Пилотный проект запущен правительством региона. Первый интенсив для островных педагогов стартовал в Южно-Сахалинске на базе кампуса школы 21. Вам нужно не просто разобраться, это не факультативно. То есть вам нужно просто-напросто преодолеть этот барьер, сдать этот зачет. Потому что кто не сдаст этот зачет, значит путевки в дальнейшем в жизни не будет. То есть к этому нужно отнестись серьезно. Участие в первом интенсиве принимает 50 педагогов-предметников и учителей начальных классов из областного центра и других районов области. Во время обучения они получают прикладные навыки использования искусственного интеллекта в рабочем процессе и при взаимодействии с учениками. До конца этого года планируется обучить не менее 500 педагогов. В регионе уже внедряются инструменты искусственного интеллекта в системе образования. 여러분과 함께 김을 가지고 간단하게 만들 수 있는 밥 반찬, 김무침을 하도록 하겠습니다. 각자 집에 오랫동안 묵혀놓았던 김 있으실 거고 새김도 있으실 건데 김을 오래 놔두면 습기가 차고 이제 색깔이 조금 변하게 하긴 하지만 그런 김일수록 오늘 반찬에 아주 잘 어울릴 겁니다. 제가 여기 이제 김을 미리 한 10장 정도를 준비했습니다. 근데 김은 오늘 이제 반찬을 할 때 먼저 한 2장씩을 이렇게 손에 쥐시고요. 여기 제가 후라이팬을 갖다가 미리 좀 달궈 놨는데 후라이팬에다가 김을 갖다 이렇게 놓고 조금 눅진함을 날리고 좀 바삭함을 가지기 위해서 약간 이렇게 굽도록 하겠습니다. 자, 김이 구워지시면은 이렇게 김이 색깔이 좀 이렇게 변합니다. 김을 이렇게 적당한 크기로 김이 흩날리지 않도록 제가 이렇게 잘게 좀 부스러뜨리도록 하겠습니다. 여기에 들어갈 제가 채소를 이제 썰도록 하겠습니다. 채소는 제가 이렇게 파를 준비했고요. 파는 이제 종종 썰도록 하겠습니다. 여기 붉은색 고추도 제가 썰도록 하겠습니다. 이렇게 파와 고추는 다 썰어놨고요. 여기에 이제 양념을 해야 되는데 양념은 이게 진간장입니다. 김 한 10장에 진간장 양념할 경우에는 한 간장을 한 2숟가락 정도 이렇게 넣도록 하겠습니다. 그리고 이것은 김치를 담을 때 쓰는 멸치 액젓입니다. 좀 짜가우니까 제가 한 반 숟가락만 여기 이렇게 넣도록 할게요. 그리고 집에 뭐 매실액이나 이런 게 있으면 좋지만 없으실 경우에는 제가 여기 지금 물엿을 갖다가 대충 사용하도록 하겠습니다. 물엿은 이렇게 한 숟가락 정도. 그리고 여기 다진 마늘이 있습니다. 마늘은 한 숟가락. 이제 제가 양념을 만들어 놨으면 부셔놓은 김에다가 채소를 넣도록 하겠습니다. 그리고 만들어 놓은 양념을 모두 넣고 골고루 묻히시기 바랍니다. 참기름은 제가 한 숟가락 정도 되게. 그리고 이거는 볶은 깨입니다. 깨도 한 숟가락 정도.
그럼 이제 접시에 담아 보도록 하겠습니다. 오늘 저녁에도 간단하고 맛있는 김무침 만들어서 밥이랑 같이 맛있게 드시기 바랍니다.